Здравствуйте, меня зовут Халила Шукрона. Мне 10 лет. Сергей Васильев, Наташа. Мы зашли в деревню с воем на рассвете. Надревался ветер и щипал мороз. Нас встречали с плачем женщины и дети. Белые от снега, желтые от слез. Первая навстречу бросилась Наташа, Бледненькая девочка, продранный рукав. «Я ждала, я знала! Вот листовка ваша!» — лепетала девочка, вдруг ко мне припала. И рукой озявшей, крохотной и ловкой, отстегнула девочка шубки от ворот и дала мне в руки темную листовку, ту, что мы бросали здесь под Новый год. Мы зашли к ней в Холодно и пусто, только ветер воет дымовой трубе. С маленькой избе. Я узнал, что немцы увели с собой на глазах у девочки плачущую мать. И с тех пор Наташу хмурые соседи круглые сиротою стали называть. И смущенным голосом вдруг сказала Ната, на плечо головку робко наклоня, что похож лицом на родного брата, на ее родного брата Василька. Вася, Василечек, что с тобой стало? За Днепром, за Доном или у Двины? Только помнит девочка, что она рассталась с добровольцем брат в первый день войны. Мы сидели молча, взгляды избегали, облитые светом жидкого огня. И тогда сказал я, вот что, дорогая, с этих пор братишкой ты за